Всем привет, друзья! Меня зовут Арсений, и сегодня я хотел бы немного расширить тематику своего канала и поговорить о развитии не только физическом, но и интеллектуальном. А именно о том, как мы можем управлять своими привычками. И я не просто насмотрелся каких-то видосов или начитался статей о привычках. Я на самом деле сам лично довольно неплохо преуспел в этом. Несколько лет назад я много пил, курил, много прокрастинировал, ел вредную пищу, был дрящом и задротом. То есть да, игровая зависимость у меня тоже была. Полный букет, короче. Сейчас я избавился от всех этих вредных привычек и более того, выработал множество полезных, таких как регулярные занятия спортом, правильное питание, здоровый сон, чтение, медитация, изучение английского языка и многое другое. Для начала следует понять, что вообще такое привычка. С одной стороны, это автоматические действия, которые позволяют не думать о простых вещах. Типа, когда вы завязываете шнурки и думаете о том, что будете кушать на ужин. Таким образом, мозг просто экономит энергию. С другой стороны, это уже вредные привычки или зависимости, которые наоборот растрачивают впустую нашу энергию и здоровье. Но так или иначе, большая часть процессов в нашем мозге – это именно подсознательные автоматические действия. Вы только вдумайтесь. Ваша личность более чем наполовину зависит от процессов, которые вы практически не контролируете. Поэтому, если вы хотите стать лучше, очень важно научиться управлять своими привычками. И я хотел бы поделиться с вами своим методом. И он очень простой, состоит всего лишь из 3 частей. Первая – это техника 21 дня. Ее смысл заключается в том, чтобы в течение 21 дня делать какое-то действие, которое вы хотите ввести в привычку. А если вы срываетесь в течение этого времени, то отсчет начинается заново. Таким образом, мы немного обманываем наш мозг, потому что взять и развить в себе за раз привычку на всю жизнь довольно сложно. Эта задача для мозга кажется очень объемной. А сделать это всего лишь на протяжении 3 недель – это просто. Но когда мы это делаем, нейросеть меняется, то есть это действительно входит в привычку и становится автоматизмом. И на 4-ю неделю вы это будете делать уже не задумываясь. Конечно, есть сведения о том, что за 21 день привычка только формируется, а закрепляется она за 90 дней, но это не имеет значения. Самое главное, что эта техника работает. Я пользовался одноименным приложением на Android, оно так и называлось «21 день». В нем есть удобный виджет, который отсчитывает количество дней. Телефон у нас всегда при себе, и вы точно не собьетесь со счета. Второй пункт – это постепенность. Если вы поставили себе цели с завтрашнего дня и всю жизнь каждый день бегать, то вы провалитесь, я гарантирую. Дело в том, что это очень резкая и большая объемная перестройка в структуре нашего мозга. Для него это слишком сложно. Но если вы воспользуетесь, во-первых, техникой 21 дня и будете не просто каждый день бегать 21 день, а, например, первую неделю будете бегать 1 раз, например, в среду, 2-ю неделю будете бегать 2 раза, например, вторник-четверг, а 3-ю неделю будете бегать 3 раза, например, понедельник, среда, пятница, то изменения будут проходить постепенно, и для вас, для вашей нервной системы это не будет каким-то стрессовым состоянием, вы плавно очень войдете в эту привычку. И на 4-ю неделю вы сможете бегать уже спокойно 3 раза в неделю. Это позволит и физически вашему организму подготовиться для подобной нагрузки, и психологически перестроить карту своего мозга для того, чтобы выработать привычку. На 4-ю неделю можете пробежать 4 раза, если хотите. Хотя, по моему субъективному мнению, так много обычному человеку не нужно, если вы не бегаете марафоны и не занимаетесь этим профессионально. 3 раза в неделю бегать вполне достаточно. И третье – это подсказки. Подсказки – это различные якоря или вещи, или что бы то ни было, какие-то сигналы, которые напоминают вам о вашей привычке. То есть, например, если вы хотите начать бегать, поставьте себе на wallpaper бегущего человека, повесьте постер на стену и собирайте форму, например, заранее на следующий день, чтобы, проснувшись, у вас рядом с кроватью стояли кроссовки, которые бы напомнили вам, что оп, надо побегать. То же самое, только наоборот, если вы хотите избавиться от вредной привычки. То есть, если вы хотите бросить курить, например,
Выбросьте из дома все, что может напоминать вам об этом. Пепельницы, спички, зажигалки, все что угодно. Потому что когда ты пытаешься бросить, и эти вещи тебе напоминают об этом, то это усложняет процесс. И если уж говорить об избавлении от вредных привычек, я также рекомендую очень курс Фахреева Владимира Анваровича. Мне он лично очень помог. Надеюсь, что вам тоже поможет. Вот такой вот метод, друзья. Все очень просто. И самое главное, друзья, помните, что вы привыкнете делать что-то новое только тогда, когда будете понимать от этого пользу. То есть, если вы начнете заниматься спортом только потому, что это модно, то вы провалитесь. Но вот когда вы осознаете, что ваше самочувствие улучшилось, что вы чувствуете себя бодрее, здоровее, энергичнее и жизнерадостнее, тогда это станет чертой вашего характера и войдет в привычку. Так что управляйте своими привычками, друзья. Надеюсь, вы узнали что-то полезное из этого ролика. И если так, то жмите лайки, подписывайтесь на канал. Спасибо вам за просмотр и всем мир!